И здравствуйте, дорогие друзья, с вами Кирилл, и сегодня я буду вам показывать, как делать механизм автокамин. И давайте начнем. Чтобы сделать автокамин, вам понадобится любой негорящий блок, липкий поршень, адский камень, железный прутья, рычаг, редстоун, раздатчик и красный факел. Давайте начнем. Роем вот такую вот дырочку в 3 блока. Ставим вот сюда липкий поршень и вот сюда вставим адский камень. Теперь делаем вот такую вот арку. Вот такую вот. Делаем вот тут железными прутьями. Ну это я так для красоты. И ставим сюда рычаг. Теперь строим вот такую в 2 блока штуку. И проводим по ней вот так редстоун. И еще один блок вот сюда. Так, и сюда тоже редстоун. Или нет? Короче, я уже все перепутала. Так. Да, нет, не надо. И у нас начался дождь. Давайте я его уберу. Убрать. Убраться, дурацкий дождь. Короче, вот тут не надо блок. Вот тут не надо, короче, редстоун. Так, сделали вот так вот. Теперь берем, роем вот тут дырку. Нет, рано. Ставим вот тут раздатчик. На раздатчик мы должны поставить редстоун. Мы никак на него не можем поставить редстоун, так что мы ставим вот тут блок и кликаем на блок. И у нас ставится редстоун. Дальше вырываем вот эту дырочку, ставим туда пыль красную, и нам надо поставить красный факел на раздатчик. Так, а у нас это не получится сделать, поэтому мы нажимаем на редстоун вот эту вот маленькую точечку, и у нас вуаля поставилось. Теперь самое главное в этом механизме: мы должны взять огненные шары и положить их в раздатчик. Все, механизм готов. Давайте проверим. Оп, включился, выключился, включился, выключился. Ну и на этом я закончу нашу серию механизмов. И если вам понравилось это видео, вы можете подписаться на мой канал, поставить лайки за видео и вступить в мою группу ВКонтакте. И с вами был Кирилл. Всем пока!